Новинка – аккумуляторный вентилятор TECH, модель LF1128. В комплекте инструкция по эксплуатации, адаптер для сети, аккумуляторный вентилятор. Вентилятор работает от аккумуляторных батарей TECH 20 вольт, имеет удобную кнопку включения и регулировку воздушного потока. Закреплен на надежной металлической раме, имеет крюк для подвеса, ручку для переноски. Регулировку потока воздуха осуществляется на 360 градусов. TECH – твой первоклассный помощник. До встречи в следующих видео.